представляем канал Edit Media и оказываем услугу «Цветы для тебя». Ольга Гавриловна, знаем, что у вас сегодня день рождения. Мы вас поздравляем. Здоровья вам и много-много лет жизни. Этот букет цветов для вас. От тех... Держите. Эти цветы от тех, для кого вы источник жизни, источник всех благ. Для тех, от тех, для кого вы, кому вы дарите свое тепло и свою любовь. Мы не будем спрашивать вас, от кого этот сюрприз. Вы, наверное, ваше сердце уже подсказывает, что это от... От сына, от дочки, от родственников, от людей. Ольга Гавриловна, мы получили поздравление для вас. И услышите сейчас поздравление от самых родных и близких вам людей, от ваших детей и от внуков. С днем рождения, мама! Дети поздравляют, бабушке здоровья, внуки все желают. Хоть блестят сединки нежно в волосах, будь всегда здоровой, не старей в годах. Улыбайся чаще, всем ты нам нужна. Богу благодарны, что ты нам дана. С днем рождения, мама! Все мы поздравляем, жить до ста на свете мы тебе желаем. Вот это поздравление мы получили от вашей дочки Раиса, от сына Андрей и Анна, от дочки Людмила и от любящих вас внуков Марина, Денис, Татьяна, Сабина, Диана и Дарья. И, конечно, и мы вас поздравляем с днем рождения, желаем счастья, здоровья и долгих лет жизни. Оставайтесь всегда такой же жизнерадостной, энергичной и с ласковым сердцем и доброй душой. С днем рождения! Всем спасибо, родственникам всем за поздравления. Открытка ваша и еще для праздничного стола торт. Это тоже от ваших детей и от внуков, чтобы вы сегодня праздновали ваш день рождения. Хотя они далеко, но мысленно с вами. И желают вам много-много лет жизни. И им тоже желаю много лет, и чтобы было все хорошо. Судьба, чтобы была хорошая. Долгих лет жизни, хорошего настроения, крепкого здоровья. И чтобы всегда были жизнерадостные, здоровые, счастливые и хорошие. Ну, всего самого хорошего. Дорогая вы наша, тетя Оля, кума Оля наша. Поздравляем вам с вашим долгожданным юбилеем. И желаем, чтобы у вас все в жизни... Вы уже прошли долгий, нелегкий путь, у вас все сложилось, и что вы только радовались своими детьми, внуками, родственниками, и было здоровье, благополучие и всего самого наилучшего. Поздравляю вас с днем рождения, желаю вам здоровья, счастья. Счастья вашим внукам, вашим детям, чтобы все у вас было хорошо и у детей, и у внуков. Мы на кошке торопились и сказали печально «Ах!» От котенка отцепилась и сама уже в слезах. Нет, не стоит так, ребята, громко плакать и кричать. Мама ведь спешит куда-то, но мама может опоздать. Мама вас все очень любит, долгожданность лети ждут. О детишках не забудут, обязательно придут. С днем рождения. Дорогая наша любимая бабуся, мы тебя поздравляем с днем рождения. Мы очень сильно соскучились. Крепкого тебе здоровья, долгих лет жизни. Никогда не болей. Не старей. Самое главное, не грусти. Мы всегда рядом. Также в этот день мы постарались сделать максимально все для того, чтобы ты почувствовала нашу любовь, нашу заботу и наше присутствие рядом. Вот наш сюрприз. Мы тебя очень-очень любим. Дорогая бабуся Оля, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю счастья, здоровья, долгих лет жизни. Мы тебя очень любим и хотим
с тобой почаще видеться. Приезжай к нам, и мы к тебе приедем. Бабуся, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе здоровья, счастья, долгих лет жизни. Мы тебя все очень-очень любим. Согревай нас всегда своим присутствием и дари нам свое тепло. Люблю тебя, целую. С днем рождения, дорогая мамочка. Сегодня я хочу сказать вам спасибо, что у нас вы есть. Своим теплом, улыбкой и любовью согреты мы, и это радостная весть. Мы знаем, что вложили в нас вы все силы, душу всю свою. Хотим ценить все то, что в нас вложили, признательны за это мы. Спасибо вам, мамулечка родная, мы рядом с вами будем навсегда, и не забудем вас мы никогда. Здоровья вам и долгих лет жизни. Мы вас очень любим. Поздравляем с днем рождения. Пожелать хотим здоровья, успехов и хорошего настроения. Дорогая мама, поздравляю вас с днем рождения. Желаю вам всего самого наилучшего. Чтобы вы не болели, чтобы вы не старели и всегда были в этот прекрасный день такими же молодыми, как лет 20 назад. Дорогая мама, я присоединяюсь к Андреиным словам. Поздравляю вас еще раз с днем рождения. Мы вас любим крепко. И очень скоро ждите нас в гости. Мама, мама, мое сердце, я твои целую руки. Мне с тобой тепло, как в детстве, я люблю тебя. Образ твой года не старят, серебро в висках пустает, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты шептала, их в разлуке так мне не хватало. Бог, храни тебя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты читала, их в разлуке так мне не хватало. Бог, храни тебя. Значит, сбудутся мечты. Небеса с тобою плачут, если плачешь ты. Образ твой года не старят, серебро в висках пустает, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твои я, мама, руки, ты обнимешь, прочь все муки. Лучше мамы не найти подруги, Бог, храни тебя. Как люблю твои я, мама, руки, ты обнимешь, прочь все муки. Лучше мамы не найти подруги, ах, Бог, храни тебя.